Більшість миколаївських дерев були посаджені в 50-ті, Сказала заступник начальника управління екології департаменту житлово-комунального господарства міської ради Тетяна Скибицька. За її словами, дбати про зелені насадження потрібно постійно. Однак на ці потреби коштів виділялося вкрай мало, і тому майже 70% міських дерев необхідно знести. На протяжении всей жизни дерево нужно проводить уход за ним. Но так как всегда выделялось очень мало денег, то мы сейчас пришли к тому, что мы видим, что процентов 70 подлежит сносу. Но одна, одновременно все снести и оставить пустыню мы тоже не можем. Поэтому мы разрабатываем сейчас постепенную замену деревьев. За словами Татьяны Скибицкой, такую замену деревьев уже проводили два роки тому. По жовтневому проспекту від вулиць космонавтів до Молодогордійської старі акації знесли, викорчували пні, а замість них посадили нові дерева. І хоча спочатку городяни обурювалися таким перетворенням, то наразі миколаївці вдячні. Бо нові зелені насадження не перекривають світлофори, не перешкоджають високовольтним мережам та безпечні для городян. Тетяна Скибицька сказала, що вартість зносу одного такого дерева може різнитися. Но это в зависимости от сложности. Дерево может, может быть от 800 до 1500 двух тысяч. Вот если, допустим, со сложностями, там, где нужно привлекать альпинистов, когда вот у нас на Большой морской. Да, у нас привлекали альпіністи. Ми їздили туда, смотрели, п'ять днів альпинист сидел, між домами росло росло тополь, ніхто не був. Но Вдруг почали падати сухі вітки. Ані між частними двома домами огромный тополь був. Там п'ять днів робота альпинист, оно обошлось обашлося п'ять тисяч. Проте, не всі дерева підлягають знесенню, запевнила заступник начальника управління екології департаменту ЖКГ міської ради. Навіть коли городяни звертаються з проханням дерево прибрати, комунальники не можуть зробити це, якщо насадження здорове та не створює небезпеки. Саме з такою скаргою звернулися до департаменту мешканці центрального району. Однак одні городяни прохали дерево знести, а інші зберегти. На даний момент по адресу адміральська 2А, у нас є заявлення по поводу сноса тополей, які знаходяться за нас, по той причині, що вони пушать. В ході обслідування. Мы определили, что эти деревья находятся в хорошем состоянии и сносу не подлежат. 21 подпись. Это те люди, которые хотят, чтобы этот тополь снесли. Сколько бы подписей не было, все равно эти тополя в хорошем состоянии и сносу не подлежат на данный момент. Но одни жильцы за, другие против. Мы просто хотим, чтобы вы увидели, как проходит обследование, когда мы приглашаем заявителя, и начинают выходить жильцы и говорить, что мы считаем нецелесообразным, а этот кричит, что ему нужно снести. Вот мы хотим, чтобы эту ситуацию сами увидели и могли донести жителям, что они должны приходить к такому общему э, согласию. Если они принимают решение, что это дерево аварийное, оно им пушит вызывает аллергию какую-то, то тогда нужно, безусловно, собирать подписи всех жильцов дома. Ну, хотя бы процентов 70, чтобы были «за». Потому что, когда составляются документы, потом приезжает подрядчик, начинают некоторые жильцы ложиться под пилу, не дают выполнять работы и кричат, что это особо ценное дерево, оно посажено моим прадедушкой, дорого как память. Но то, что оно действительно несет угрозу, оно является аварийным, они на это не обращают внимания. Для того, чтобы знести дерево, необхідно зібрати комісію, яка й має винести рішення про прибирання або збереження цього насадження. Мы обычно проводим обследование деревьев на основании, создается комиссия на основании обращения граждан, либо юридических, физических лиц. В состав комиссии у нас входит я, как глава комиссии, два специалиста у нашего отдела озеленения и представитель Державной экологичной инспекции. И мы совместно выезжаем на место, обследуем деревья, потом составляем акт и приходим к общему знаменателю. Это дерево подлежит сносу, обрезке, кронированию, либо просто формированию обрезку необходимо провести сегодня мы вышли на улицу Потемкинскую. улица потемкинская она вообще закладка тут деревьев проводилась еще 50-е годы поэтому деревья здесь в принципе все старые еще одно неудобство большое то что здесь проходит трамвайная линия и контактная линия и для того чтобы проводить работы даже по обрезке веток или нужно сначала тут согласовывать ну сразу три службы выводить на это место мы можем с вами визуально посмотреть что здесь контактная линия пересек и пересекаются опоры облэнерго, которые тоже подключены и врастают в провода. И для того, чтобы проводить работы, нужно будет сначала нам сейчас провести обследование, составить акт, потом подрядчика состыковать с представителями НТТУ, с облэнерго, чтобы они могли, те могли обеспечить отключение электроэнергии, а эти могли отключить контактную линию, чтобы она во время проведения работ просто не легла. Навіть в центрі міста на перехресті вулиць Лягіна та Потьомкінська більшість дерев не відповідають нормам, зазначила Тетяна Скибицька. Там у нас перша це йде дітакація вона лежить по 48 градусів, вона на 80% суха і в випадку вітру Даже без ветра при наличии больших осадков у нее подмокает корневая система, она просто упадет на дом. Мы это можем сейчас четко сами просмотреть по тому, как она ложится на фасад. Дальше у нас идет тополь пушащий, но он обрезан, был энерго для того, чтобы внутри сделано... Э коридор воздушный коридор этого тополя и, и массовая часть вот сейчас мы можем обратить внимание что массовость приходится именно на проезжую часть то есть при э, проведении работ сейчас мы будем принимать решение так как оно пушит его или полностью снести или может можно еще его э, скранировать и оставить но тоже чтобы остался пень ну, нежелательно лучше его сразу убирать и за место него потом высадить молодое дерево вот у нас тоже здесь э, клен он имеет диаметр 108 сантиметров тоже видно что проводила был энергообрезку, они оставили воздушный коридор для своей линии, но опять вся массовость приходится теперь на проезжую часть. И в случае ветра она тоже упадет на проезжую часть. То есть его тоже нужно убирать. Если брать одну половину, на, на проезжую часть, а вторая половина, получается, вся массовость приходится на балконы. Там висят э, эти кондиционеры, вы можете сами обратить внимание. Дальше тоже идет тополь, он уже в депрессивном состоянии, тоже обрезанный после облэнерго, там проходит воздушный коридор и мы видим, что он тоже несет угрозы. То есть эти деревья, в принципе, все подлежат сносу, даже несмотря на то, что они зеленые. Во-первых, они уже достигли срока службы, векова межа у них настала, и они действительно в депрессивном состоянии, имеют очень большое количество сухих аварийных веток. Как рассказали представники департамента ЖКГ, они придбали сучасный прилад для выкорчевывания пнів. Аби з міського бюджету не потрібно було переплачувати зайві кошти, цей пристрій зараз на балансі одного з комунальних підприємств і готовий до використання. За словами Тетяни Скибицької, екорейди вони проводять регулярно, оскільки зелені насадження потребують термінової уваги. Крім вулиці Потьомкінської, такого ж втручання мають зазнати і дерева на спаській та адміральській. Мы сегодня на Потемкинской обследуем 6 деревьев и потом поедем посмотрим деревья на территории Спаской. Это у нас Спаска 62. Это терри... управление культуры к нам обратилось в том, что они хотят, чтобы мы провели обследование и дали им заключение по состоянию деревьев. Подлежат они сносу, обрезки, несут ли угрозу жизни людей. Дальше мы поедем по обращению на Адмиральскую 2. Фахівці департаменту ЖКГ чітко розбираються, яке дерево можна вважати аварійним, сказала Тетяна Скибицька. Есть четкое понятие, что такое аварийное дерево. Аварийное дерево, оно может быть 100% сухое, оно может быть 100% зеленое, но оно растет на коммуникациях, на водопроводе, на канализации. Оно может иметь угол наклона. Также это может, могут быть деревья, которые действительно уже изжили свой срок службы и просто их необходимо менять. Зеленый фонд нужно менять. Поэтому даже если оно и зеленое, оно уже не дает того эффекта, который оно должно давать на начать начальной стадии роста, поэтому они подлежат сносу. И вот апеллируя вот этим этой характеристикой, мы даем оценку и приходим к выводу, что оно подлежит либо сносу, либо его еще можно омолодить, как-то обрезать, чтобы оно дало спящие точки, и потом приходится проводить только формовочную уже обрезку, формировать крону. На обстежение деревьев фаховцы ЖКГ выезжают разом с экологическим управлением. Совместно с представителем экологической инспекции Потому что у нас бывают иногда такие ситуации, что мы считаем, что оно подлежит сносу, экологическая инспекция немножко другого. Они считают, что вот если оно там ну, по нормам ДБН растет близко от дома, дома то ну, там полтора-два метра, но оно зеленое, его сносить не надо. Тогда приходится заявителю идти брать заключение о том, что оно действительно корнями разрушает и фундамент, и уже корни выросли внутри квартиры. Тогда они приносят заключение, и мы даем разрешение на снос. Та же ситуация с с ну, световым режимом. Тоже, если люди пишут, что дерево растет слишком, слишком близко, и вот из-за того, что оно близко растет, там на первом втором этаже у них круглосуточно свет горит, а на девятом оно тень дает. Тоже конфликтная ситуация возникает. Эти просят, чтобы снесли, потому что у них свет круглые сутки горит, а те наверху кричат нам тень, нельзя сносить не дадим. І вот це тоже починається конфлікт між жильцами. Поэтому ми просимо, щоб вони дали, закріні заключення ліба сес, ліба ЖЕК, що дійсно тут розрушається фундамент, там закриваються дійсно окна, і приходится це зелене дерево убирать. Обрізання або знесення дерев здійснюється за рахунок балансу утримувача. Деревья, которые необходимо сносить на объектах, которые закреплены за департаментом ЖКХ, за счет бюджетных средств департамента ЖКХ, на, на те деревья, которые находятся на придомовых, внутридворовых территориях ЖКФ. это администрации районов проводят снос, и выделяются тоже с бюджета деньги. У СББ уже обслуживают деревья свои сами. Они должны за свои деньги сами проводить работы по сносу, по обрезке и уходу за зелеными насаждениями. Мы им готовим акты, но вообще, так как они являются балансосодержателями, я была приятно удивлена в прошлом году, когда я проводила семинары, участвовала в семинарах с ОСББ, они мне показали акты приема-передачи, что когда они создают ОСББ, им актом приема-передачи передают не только трубы, канализационные люки, подъезды, там, ступеньки, корозырьки, но им передают и зеленые насаждения то и зеленые насаждения все, в принципе, в городе, они имеют баланса содержателя. Приходим к тому, что есть баланса содержателя у них. То есть у всех жеков есть перечень деревьев, перечень кустов, даже площади газонов. И они, когда создаются ОСББ, они все так там приемы передачи передают. Представники департаменту ЖКГ міської ради наголошують, що, хоча більше половини дерев потребують негайного знесення, та все ж таки проводити одночасний демонтаж такої кількості насаджень неможливо, бо тоді в місті можна утворити пустелю. А замінити за один раз стільки дерев нелегко. Тому комунальники поступово займаються вирішенням цього питання. Вони обрізають, зносять аварійні насадження, викорчовують пні та замість втрачених дерев саджають нові, причому не Адженці, за якими необходим ретельный догляд, а вже підрощені деревця, які потребують значно меншої уваги.